Привет всем, друзья! Сегодня сделаю классную самоделку на зимнюю обувь, чтобы обувь на льду не скользила. Эти сапоги жены очень скользкие. Для этой самоделки понадобится обезжириватель и тряпочка. Тряпочку необходимо намочить обезжиривателем. Подошву у сапог обезжирить, как вы видите на видео. То же самое необходимо сделать с подошвой второго сапога. Теперь понадобится шкурка водостойкая, шлифовальная. У меня два листа. Она недорогая и в любом строительном магазине продается. Сапог необходимо поставить на шкурку. Подошву маркером обвести. То же самое необходимо сделать со вторым сапогом. Получился трафарет. По начерченным линиям ножницами вырезать. Теперь понадобится водостойкий клей. Клей необходимо нанести на подошву сапога. Также нанести клей на вторую подошву сапога. Клей нанести на вырезанную шкурку. Пришло время шкурку приклеить к подошве сапогов. Клею нужно дать высохнуть не меньше 12 часов в теплом месте. Теперь моя жена готова выйти на лед. А вы готовы? Напишите обязательно в комментариях. Кому видео понравилось, оцените лайком. Не забудьте подписаться.